Это Kia Cerato злой тролль. И причина страшного стука сзади. Вчера с другом все это дело перетрусили, пересмотрели и ни хрена не нашли. Вот все отлично. Вчера же советовали залезть в багажник, посмотреть, что там. Залез. Вытащил я, блядь, все из этого багажника. Ну, да, сейчас обратно все, конечно. Стук не ушел. Ну, я вчера, само собой, поднял коврик. Полез посмотреть, что тут. Конечно, полно всякой дичи. Там трос, остатки шумоизоляции, компрессор. Тоже посмотрел, все нормально. А теперь самое интересное. Какая же сука делала вот этот бух. Сейчас покажу. Все вроде бы нормально. А вот теперь вот это падла под запаской. Баллонный ключ. Резко трогаемся вперед. Да, останавливаемся, трогаемся назад. По запасочке. Стука нет. Вперед. Назад, по запасочке. Причем эта сука лежала под тросом. То есть я глянул, так вот все пошатал, все нормально, все целое. Ничего, короче, не стучит. Все четко. Короче, вот он виновник. Сука. Еще и падла достанет жива. Торжества, благодаря которому я вчера чуть не охерел. И все это дело, блять, лазил, искал. Вот как-то вот так вот. Вот такая вот фигня с этой тролльской машиной.